Приветствуем вас, друзья. Вот, как всегда, кахетинские традиционные вина. С добрым утром, Грузия называется. Приезжайте в Грузию. Грузия вас ждет. Мы как всегда. Алло. С добрым утром, Грузия называется. When the clouds come through Georgia, and when they look into your eyes, and when they look into your eyes, and they spread those smiles. Oh, when they look into your eyes, and when they play, with you and you, and you and you and you and you and you.